всего 25-я линза. Для таких вводных все неплохо. Мы сравнивали этот прицел в своем телеграме с его конкурентами, и по результатам тестов и опросов он оказался в лидерах. А значит, репутация у него уже есть. Пожалуй, главное ощущение от прибора — добротная сборка. Взял в руки и понимаешь, что прибор не на один сезон. В комплекте идет кейс, сам прицел, зарядка для прицела, ремешок для сумки и крепление на планку. Причем сам кейс не просто коробка, а удобный, формированный, с ячейками под все, что нужно. Все в лучших традициях взял и поехал. Минусы? Конечно, они есть. Матрица не самая свежая, но в этом ценовом диапазоне это стандарт.